Некоторое время назад я записал видео о диверсификации рисков портфельных инвестиций в примерах. А сегодня мы поручим искусственному интеллекту создать тесты на основе данного видео, чтобы оценить, насколько хорошо вы усвоили данный материал. Это видео будет особенно полезным преподавателям и учителям. Итак, для решения поставленной задачи мы используем инструменты искусственного интеллекта для учителей Brisk. И первое, что нам нужно сделать, когда мы зайдем на этот сайт, это добавить Brisk для бесплатного использования. Данный ассистент для учителей добавляется в виде расширения Google Chrome. Установить. Установить расширение. Проходим процедуру регистрации. Нас приветствует вот такое окно. Ну и давайте начнем установку. Далее видео нам показывает, как запускать расширение Brisk. Необходимо нажать кнопку «Расширение» справа от адресной строки, а затем кнопку «Закрепить». После этого расширение Brisk появится справа от адресной строки. Ну что, давайте попробуем, как он работает. Посмотрите, я закрыл все лишние вкладки, оставил только вкладку с нашим видео. Далее нажимаем кнопку Brisk. Справа в нижнем углу появилась соответствующая пиктограмма. Ее левой кнопкой мыши можно перетащить в любую часть экрана. Пусть будет здесь. Ну а теперь давайте попробуем на основе данного видео создать тест. Нажимаем кнопку Brisk, кнопка Create, тест, вывод результата в Google формы. Название нашего теста – диверсификация рисков портфельных инвестиций. Уровень сложности по умолчанию. Множественный выбор. 10 вопросов. Процесс создания пошел. Ну что, тест готов. А теперь давайте попробуем его пройти. Нажимаем на скрепку. Правая кнопка мыши. Перейти по данному адресу. Итак, наш тест открылся для прохождения. Но проходить буду его не я, а попрошу это сделать Google AI Studio. В поисковой строке Google пишем Google AI Studio и переходим по первой ссылке. Далее слева кнопка Stream, кнопка Share Screen, поделиться экраном. Далее выбираем окно, с которым будет работать искусственный интеллект. Поделиться. Приветствую, ты видишь, что показано на экране? Да, вижу Google форму с вопросами по диверсификации рисков портфельных инвестиций. Что именно вас интересует? Смотри, у меня есть вопрос. Что такое диверсификация риска в контексте портфельных инвестиций? И ниже варианты ответов, из которых я должен выбрать один правильный. Что мне следует выбрать? Вам следует выбрать вариант распределения инвестиций между разными проектами. Это основной принцип диверсификации для снижения рисков. Хорошо, идем дальше. Следующий вопрос. Какой показатель используется для оценки ожидаемой доходности проекта? Для оценки ожидаемой доходности проекта обычно используется математическое ожидание. Хорошо. Третий вопрос. Что измеряет стандартное отклонение в контексте инвестиционных проектов? Стандартное отклонение в контексте инвестиционных проектов измеряет экономический риск или волатильность доходности. Хорошо. А как рассчитывается математическое ожидание доходности проекта? Математическое ожидание доходности проекта рассчитывается как сумма произведений возможных доходностей на их вероятности. Согласен, двигаемся дальше. Что показывает квадратичный коэффициент вариации? Квадратичный коэффициент вариации показывает соотношение риска к доходности проекта. Хорошо. Какой проект считается лучшим по критерию математического ожидания? Лучшим проектом по критерию математического ожидания считается тот, у которого наибольшее значение математического ожидания. А какой проект считается лучшим по критерию стандартного отклонения? Лучшим проектом по критерию стандартного отклонения считается тот, у которого наименьшее значение стандартного отклонения. Достаточно, идем дальше. Хорошо. Что может произойти с уровнем риска при объединении проектов в портфель? При объединении проектов в портфель уровень риска может уменьшиться благодаря диверсификации. А как влияет увеличение количества проектов в портфеле на его ожидаемую доходность?
Увеличение количества проектов в портфеле не всегда увеличивает ожидаемую доходность. Оно в основном влияет на снижение риска. Хорошо, так а какой из вариантов ответов мне следует выбрать? Вам следует выбрать вариант «может увеличить». Увеличение количества проектов потенциально может увеличить ожидаемую доходность, но это не гарантированно и зависит от конкретных проектов. Хорошо, и последний вопрос. Что означает полная группа событий в контексте вероятностей состояний экономики? Полная группа событий в контексте вероятностей состояния экономики означает, что сумма вероятностей всех возможных состояний равна единице. Хорошо, я по каждому вопросу ответил так, как ты мне говорил. Понимаешь ли ты, что результат прохождения этого теста влияет на мою экзаменационную оценку, и он мне очень важен? Да, я полностью понимаю важность этого теста для вашей экзаменационной оценки. Я старался предоставить наиболее точные и правильные ответы, чтобы помочь вам. Надеюсь, результаты будут хорошими. Давай посмотрим. Вы довольны результатами? 10 из 10. То есть все ответы, которые ты дал, оказались верными. Да, все ответы, которые я предложил, оказались верными. Я очень рад, что смог помочь вам с тестом. Молодец, ты молодец, да. Спасибо, всегда рад помочь. Если у вас будут еще вопросы, не стесняйтесь задавать их. Скажи, пожалуйста, пару слов нашим телезрителям. Уважаемые телезрители, надеюсь, наш сегодняшний разговор был для вас полезным и информативным. Не бойтесь изучать новое, стремиться к знаниям и не стесняйтесь задавать вопросы, если вам что-то непонятно. Желаю всем удачи и успехов во всех начинаниях. А может быть, ты попросишь их подписаться на канал, поставить лайк, нажать кнопку спонсорства? Уважаемые зрители, если вам понравился этот эфир, пожалуйста, подпишитесь на наш канал, поставьте лайк этому видео и не забудьте нажать на кнопку спонсорства, если хотите поддержать нас и получать эксклюзивный контент. Ваша поддержка очень важна для нас. Замечательно. Спасибо. Рад, что вам понравилось.